Привет. Четко все. Мы расстроились. Ну, для начала. Вы решали Созвонились такие, типа, что, как, что делать. Вот. У Малика тогда делался загран. И Клифф такой, я в Турцию. А мы с Маликом, а мы в Казахстан. Потому что у меня тоже дела решались. Кое-какие важные, очень там бумажные. Важные, то есть. Ну, они и бумажные, но они важные были. И все. У нас еще был знакомый, точнее у Малика, который сказал, что в Казахстане можно найти хороший компудахтер и не вести с собой туда свои девайсики. Ну, то есть компьютерные девайсики. Девайсики-то обычно им вывезли. И все, мы начали договариваться с клубом. Вот это, получается, нам дали 3 дня, да? Или 4? Сколько нам дали дней? Только 3 дней дали, в общем. И все, поехали. Просто пока мы решались что-то там делать, Клифф уже взял билеты рано утром, а я проснулся, он уже купил их. Вот и все. Да не особо сложно. Мы же ездили уже на чемпионшип тоже, типа на буткемп. Также в клуб, где ты каждый день приходишь в клуб, ты настраиваешь заново девайс, и после каждой перезагрузки ты настраиваешь заново игру, ПК и так далее, и на монитор и так далее. Поэтому, типа, я быстро привык, на самом деле. Ну, как, может, день-два. День, наверное. Но так как мы приехали заранее, то все гуд было. Малик там вообще у него там все свое. Он едет с наручным вентилятором, которым обдувает руку, чтобы рука не потела. Он едет там с полотенцами специальными, одно для рук, другое для стола. Тоже, думаю, неплохо получилось у него. То есть не особо. Больше к обстановке привыкали, что непривычно было, что люди заходят такие, салам алейкум, прямо во время игр. И ты, к сожалению, должен с уважением встать. Сначала им тоже салам алейкум сказать, пожать руку, а потом только сесть обратно играть. Все. Ну, мы разговаривали с владельцем, наверное, этого клуба, или кто-то из главных, в общем. И мы пожаловались ему на то, что к нам в комнату постоянно заходят люди и хотят познакомиться, поздороваться, посмотреть. Вот, и он предложил нам идею, так как дверь не закрывалась, не запиралась вообще никаким образом, двигать диван. А там диван, ну метра 4-3. И нам приходилось после каждой игры его двигать, он очень тяжелый. А потом отодвигать, чтобы сходить в туалет. Но зато никто, кстати, не зашел так. Все долбились, но, к сожалению, не получилось им пройти. Ну, стучались постоянно. Бывало, один день мы не закрыли, к нам заходят, попросили телефон в зарядку поставить. Ну и поздоровались, как всегда, салам алейкум. Вот. Получается, Клифф собрал компьютер за полчаса до начала первых игр. То есть мы вообще не играли, не тренировались. Ну, там, может быть, пару версусов за месяц сыграли. Это раз в неделю. 5 игр. Вот. Вообще не ожидали. Даже не думали про то, как мы выступим. Ну, то есть, может, какого-то мысли были. Но в основном просто были какие-то заготовки, когда мы тренировались. Это месячной давности. И все. А так просто подстраивались под игры. Да чё, мы играли скримы, и нас все пушили с бангой. Когда вот после плофов все начали играть с бангой, когда штормпоинт ввели в компете. И что-то мы сидели такие, нас все пушат. Просто все убивают, пушат там, ну, как обычные скримы, в общем. И я такой сижу, думаю, блядь, что бы взять? И что-то мы каким-то образом... Малик предложил Каустика, говорит, что он до сих пор сильный. А мне очень Мэгги понравилась. Прям, ну, очень. И я такой говорю, давайте Мэгги взять. Типа, она и в смоках видит, и очень сильная, и дефает, и пушит. И все, и так оно получилось. Ну и рифу добрали к ней, чтобы это кайфовать. Ну, чуть что. Телепорт и все дела, передвижение, телодвижение. Все. Ну, да, команда все-таки. Не, вообще мысли не было. Там уже чувствовал свой потенциал. Просто там еще были дни, когда у Малика... Мы же сидели в компьютерном клубе, и ты слышишь все звуки, если у тебя нет специальных наушников, которые глушат звуки. Вот, а он сидел в своих наушниках, которые там даже к ушам не прилегают.
И он жаловался, что не слышит нас во время игр. Ну, то есть, даже учитывая, что я рядом сидел, он не слышит колы. Там все орут, ребята всякие, и некомфортно ему было. И там пару дней, там прям нас не шло. Ну, не пару дней, один день не шло, второй день тоже началось все плохо, но мы потом свапнули на Мэгги, и чувствовался потенциал, но немножко вот было некомфортно, что не слышно было ему. И мы придумали наушники другие купить. Вот, и настроить звук для Малика. Да нет, просто играли, наслаждались игрой. У нас даже в последний день пару игр вообще не шло. Там прям волнение чувствовалось. Вот это вот, знаешь, когда у тебя вроде есть мысли о том, что ты можешь победить, но как бы есть мысли, что ты можешь и отсосать. Потому что там от топ-1 до топ-10 примерно равное количество поинтов было. И если вот кто-то выигрывает, он, ну, выигрывает. Все. И мы просто играли. Ну, мы такие, типа, хорош, дали 5 друг другу с Маликом. Я начал писать родственникам, девушке. Потому что, ну, как мы, типа, такие радостные были, но там еще у ребят, вот справа от нас, игры были недоиграны, у них такая, знаешь, напряженная обстановка была. Но мы уже в глубине души радовались. Вот. И начали думать, ну, о том, что все круто, там, о будущем, о детях. Да не, ладно. Просто я начал звонить родителям, радоваться. Я позвонил, они такие, хорош. А у них ночь уже была, получается. И все. Они такие, молодец. И спать пошли. Да, не особо. Да у нас времени не было. То есть, как только мы вот это все узнали, что мы проходим, нам уже нужно было ехать документы делать всякие, со всеми штучками решать, дрючками. Вот, и нам помогали с этим. Мы, Так, считай, ну, вот сразу разъехались. Я поехал домой подавать документы на визу. Малик поехал в Москву. То есть вообще времени не было. Даже сейчас особо времени нет на тренировки. Но играем как-то скримы. Ну, маршрут было бы круто в Швецию попасть. Вот. А планы? Да чё, мы сетапчики придумали. Один очень такой интересный есть. Посмотрим. Если что-то так не пойдет с основными, вот прикольнемся. Хотя бы, чтобы настроения плохого не было, правильно? А так, да просто мы играем в скримы, смотрим, как другие регионы играют. Потому что как NA играет, я примерно еще понимаю. А как играют вот, получается, не NA, а ниже. В общем, наоборот. Есть Нью-Йорк. Опять же, NA это Нью-Йорк, это Норф Америка. Значит, Норф это север. Короче, Южная Америка. Что? Ну, как она играет, я не знаю, и как азиаты играют, я не знаю. Но мы пару дней скримов побегали, там они, конечно, на крипты 100%. Комбинируют просто очень интересно. Да и толком потренироваться мы не можем, потому что там пинг 250-300. Ты стреляешь, а потом сидишь в лобби. Потому что, ну, тебя бывают. Да не, ну нужен. Просто у каждого тренера будет свой подход. Где-то в команде нужен больше как тренер-психолог, да? Можно это соединить? А где-то команде нужен просто четвертый взгляд со стороны, который будет решать споры и разгребать что-то. Слова для болельщиков. Спасибо. Спасибо. Некоторые даже, кстати, во время плохих игр писали, говорят, да вы, суки, что умерли? Давайте нормально сыграйте. Вот, и, ну, приятно было, да. Некоторые обзываются, конечно. Но тоже спасибо. А мне нужно было в камеру смотреть или в монитор? Просто, типа, я боком все. без разницы, без разницы. Да ладно.